Добрый день, товарищи. Mitsubishi Lancer, там 8-го года. Приехал с проблемой. Слушаем. Так, ну вот я извлек генератор. Обратите внимание, я снял шкив приводной. Смотрите, видите? Вот он. Это мусор. Это от ремня генератора. Смотрите, что происходит. Стачиваются, вы видите, канавки. Кто поймет, сейчас я сфокусирую. Видите, как канавки сточило. А вот новый шкив. Они там в идеальной форме. Так, все, сейчас помоем генератор. Туда-сюда. Вот они, канавки сточные, съеденные ремнем. Ну вот, все, установил генератор. Все, видите, нагрузку дал. Все нормально, ничего не скрипит, не пищит. Так что, товарищи, не всегда бывает, что изнашивается ремень. Но, как видите, изнашиваются еще и шкивы. Так что все, всех поднял, обнял, на место поставил. Не болейте.